А далі ми обговорюємо чоловічий. Чоловічий гардероба, саме табу у ньому. Про речі, які зіпсують образ чоловіка, дивимось наш матеріал. Після розмови з модним експертом. 27-річний Максим підприємець. Часто виїжджає на ділові зустрічі та урочисті заходи. Тому свій гардероб хлопець підбирає ретельно. Стараюся дотримуватися стилю бізнес кежу. Це такі вільні, вільні брюки, сорочка, пінжачок е, вільного плану. Е, саме такими речами я користуюся найчастіше. У гардеробі Максима свої табу перше стосується взуття. Ніколи б не одягну класичні туфлі, в яких квадратний носок, взуття от з бантами з камушками. Ну його його може вдіти хіба що Філіпкіркору. Друге табу класичні костюми не класичних кольорів. Костюм класичний чоловічий, який має який переливається під певними котами світла, якимось відтінком, золотистим чи стріблятим бачив частіше у чисній місцевості на весіллях. На інших святах це дуже там популярно. І третє правило підприємця жодної прозорої або січистої футболки чи майки. Напевно, вони навіть недоречні будуть, хто веде клубне життя, воно виглядає вульгарно. І не привабливо, навіть якщо у своєї людини накачане її гарне тіло. Однак табу у чоловічих гардеробах набагато більше запевняють кошени експерти і радять прислухатися до порад. Ета прежде всього красні туфлі, красні макасіни, замшеви. Вот дуже люблять люди восточних націй, Ну вот пожалуйста, в этом уже даже не хоронять. Занадто яскраві або блискучі речі роблять чоловіка жіночним, а інколи навіть смішним, каже дизайнер. Ніяких паєток, никаких камней для мужчин это противопоказано. А ще уникайте оксамитових спортивних костюмів та джинсів із низькою лінією сидіння. Та найголовніше не носіть капрі і не вдягайте шкарпетки під сандалі. Про те, які речі не потрібні дорослим чоловікам в гардеробі, розкаже наш модний експерт. Все про одяг і стиль від Олени Голець. Елена, доброе утро. Ох, сейчас утро. разговорчик горячий будет. Как вам, кстати, правила нашего героя? С чем вы не согласны? Правила нашего героя достаточно уместны. Смотрите, только я хочу объяснить. Допустим, когда костюм мужской переливается, это может быть в двух случаях. Первое. Нужно избегать синтетических составов. Потому что э, костюм будет переливаться, если он из полиэстрового материала. Вот, поэтому нужно важно смотреть на бирку, из чего сделан костюм. И есть второй случай, костюм переливается, когда там э, 50% шерсти ягненка и 50% шелка. Тогда, тогда у него легкий такой перелив, и это выглядит очень нарядно. Это можно носить летом, и это можно носить на специальной церемонии. А ну, вот Андрей Тан, кстати, ваш коллега по цеху про красный макосин, сказал, что ну, это прерогатива вас точных больше всего мужчин, например. Ну, почему нет? Его комментарий таков. Или вы не хотите просто это относить к нашим к человекам? Ну, я не понимаю, почему не камельфо носить красные макосины. Просто я думаю, что где-то пару лет назад их очень много завезли в Украину, и потом они уже порядком поднадоели. Но макосины это достаточно стандартный предмет обуви, да, и главное их правильно сочетать. Допустим, если это будут каких-то спокойных тонов красные, красные макосины, это будут бермудовые Мода из темно-синего чиноса, это котон такой, и голубая э, тенниска или тенниска пола. Почему нет? У нас такое. Главное, чтобы все остальное было не вызывающим. Это первое. А второе, это нельзя носить офис. Это не офисный стиль, это даже не бизнес casual Это э, предметы выходного дня. Елена, вот вы сейчас рассказали про такой материал, про химию, скажем так. А если про форму, про содержание, про модели? Чего не должно быть в гардеробе взрослого мужчины? Давайте мы поговорим о том, что должно быть. Потому что, допустим, Интересный пайетки, ракурс, пайетки, давайте. поездки давай. действительно не должны ну, быть. Поездки даже жените. не Подождите, давайте я скажу про носки. Да. Носки. Э, ну, под сандали это нельзя носить, это мелитон, это понятно всем. Но под деловой костюм нужно носить носки таки, такого, э, такой высоты, как гольфы. То есть они должны быть вот такие. То есть мужчина, когда на встрече вот так вот закидывает ногу за ногу, э, брюки, когда они приподнимаются, не должны оголять даже кусочек ноги. Это как из при Средневековье, но этот, э, этот э, дресс-код, он действует и на него обращает мужчины в Европе и все, кто знает об этом. Это очень важно. Лен, вот раз вы заговорили про носки, я предлагаю вот что. А, безусловно, одна из самых важных тем, элементов, да, мужского гардероба носки, главное, чтобы не лежали, не стояли желательно. Перед тем, как поговорить о них, у нас есть... Предлагаю посмотреть наш материал про классический цвет носков и ультрамодный тренд. Внимание! Чорні, сірі та сині – універсальні кольори шкарпеток, які завжди доречні до ділового костюма, тож ніколи не підведуть. Але у тренді так звані щасливі шкарпетки, яскраві та зі сміливим принтом. Їх придумали в Швеції два дизайнери. Вони хотіли додати до холодних та сірих будніх місцевості сонячного настрою. Якщо ви вирішили носити щасливі шкарпетки, пам'ятайте, акцент в одязі має бути лише один, і саме на цьому яскравому елементі гардероба. До речі, найвідомішим фанатом щасливих шкарпеток є Джордж Буш старший. Він не тільки обожнює їх, а ще є знаним колекціонером щасливих шкарпеток. Такой даже европейский, можно сказать, опыт. Что скажете? Ну смотрите, Но вот не... как раз там были носки коротковатые, которые были да. классические, да. Вот они должны быть в два раза длиннее, потому что я не раз слышала, когда иностранцы э, подкритиковывают наших мужчин, говорит, вот ножка за ножку хоп, носки короткие. Э, очень внимательно следите за этим, потому что это такой предмет, это такая штука, мы не обращаем на нее внимания. Мы же не под сандали это одели, правильно? И они вроде бы у нас черные или темные. О -о -о, Боже, простите, синички. я сразу на я свои. Тебе привезу в следующий раз. Простите, пожалуйста. Ну как одели, так и держится. Жизнь это поправит. Да. Так, все, все, не показывай. Да. Внимание, носки, да. Поднимаемся выше. Там что, штаны или брюки? Что скажете про этот элемент? Смотрите, гардероб. давайте повернемся к трем китам, что мужчина должен иметь обязательно в своем гардеробе. Вот вы сейчас темно первое. Я акцентирую на том, что это первое, это синий костюм, темно-синий костюм. И желательно, чтобы пиджак был блейзером, клубником, так. потому что тогда вы сможете его одевать как на работу, потому что это темно-синий костюм. Да. Вы сможете этот клубник одевать фланелевыми брюками. Это второй вариант mm -hmm. на работу. Его можно распоровать. И вы сможете одевать его джинсами. Джинсы обязательно иметь. Вот вы сегодня у нас образец показательный, потому что джинсы должны быть вот такие темно-синие, как у вас, и желательно иметь несколько пар в своем гардеробе. Потому что это чисто мужской предмет мужского гардероба. Отлегло. Как Лена, госпожа Голец, я хочу отвлечь внимание от своей персоны и обратить внимание на очень ярких представителей украинского, скажем, богема, не знаю, как угодно, но они тоже люди в любом случае. Давайте обратим внимание и вы прокомментируйте. Довольно яркий, экспрессивный, можно сказать, человек под названием Гарик Карагодский. Что скажете? Кстати, у него у сегодня будет в гостях. Ну-ну. Гарри Карагодский, вы, вы, знаете, я получила вопросы ваши заранее, да. на самом деле. И я думаю, что у Гарика, и придумала, что стиль Гарика Карагодский можно назвать стиль Гарик Степ. Это совершенно потрясающий стиль. Я предлагаю ему дать вот это вот имя. И я считаю, что последователи в Инстаграме должны следить за тем, как он одевается, потому что он потрясающе комбинирует все стилистику. Его выбор очков. Я думаю, что он очкоман. Конечно, вообще невероятный. Поэтому просто, знаете, нужно быть последователями. Нужно изучать, как он одевается. И если вы чувствуете внутренне, что вот такое вот смешение это ваше, следовать за этим. Так, я предлагаю перейти к делу. Поднимаемся тихонечко, выходим на наш аванс сцену, и что мы видим? А вот здесь вот мужской гардероб Елены Голец, может вот так вот сказать. Руслан, Здесь давайте закончим. Есть. Давайте закончим первое синий костюм, я сказала, и коричневые Важно. туфли обязательно. Угу. Второе это должен быть черный костюм и черные туфли, но это база-база, но все равно синий первый. И третье, обязательно нужно иметь блейзер в клетку, потому что это пятница, это же пятница, и это любые выходы суббота, воскресенья угу. и угу. даже может быть иногда рабочая неделя. Вот, но вот то, что я, ну то, что я хотела показать, угу. это чистая шерсть, он легкий, Ой, это клетка. Класс. И он комбинируется. Смотрите, вот да, у вас вот сейчас пиджак в клетку. Это, ну давайте померим. Сейчас померим. Давайте что-нибудь померим, то, что можно надеть на пиджак. Но это потом, ладно. На пиджак, но. Если померим. не налезет и актрисная, то мама Да, Ну, бачите, не сходится. А ну кулер мне не подобается. Ну вот, вот, например. Ну, зато он Между прочим, обращайте внимание на приталенность. Посмотрите приталенность должна быть вот такой. А -а -а. Но, ну, она тут четко ну, ну, выражена. Да, обратите очень внимание, легко. пожалуйста, на э, длину пиджака. Сейчас очень в тренде, очень короткий пиджак. Это очень-очень модно. Mm -hmm. Кстати, и не, не всегда пиджаки, если не застегиваются, не обязательно их застегивать, правильно? Да. Ну, вот, да. Что еще? Что еще у нас Да, я хочу еще, знаете, обратить внимание на верхнюю одежду. Верхняя одежда. У нас есть Три базовых вещи вообще в, верхней, в верхнем гардеробе. Это пальто-реглан, который пойдет на любой тип мужской фигуры. Да. Потому что, видите, это такая плавная деталь. Это пальто с точным рукавом приталенное. Угу. Не волнуйтесь так. Все нормально. Я не буду заставлять вас мерить все подряд. И это пальто с точным рукавом прямое. Вот прямое. И вот такое, вот такой вот реглан, это то, что выручит любую женщину, когда она будет для своего мужчины подбирать. интересно, да? Такой унисекс, можно сказать, Да. Нет, это не для женщины, это для мужчин. А а, потому что можно для женщины, женщина, женщина на холодно. самом деле должна заниматься гардеробом своего мужчины. Вот. Потому что, потому что это разговор. так нужно. И последнее. А, что за это а вот это вот классная штучка это, знаете, к умным и красивым, да, год обезьяны. Вот это пальто из года обезьяны. Потому что если мы его. Оно абсолютно двухстороннее, если мы О. его выворачиваем, это такое пальто. Класс. А если мы его выворачиваем обратно, это такая куртка. Ничего себе. Да, хотите а если... <с>... а если еще там что-нибудь сделать, то что, что получится? Ничего не получится. Оно да. не пляж. Оно не пляж, да? Да. А, ну, мы получили очень интересные а, от вас а, советы. На самом деле можно выглядеть интеллигентно, а, красиво, достойно, не вычурно. Если вы не Гарри Карагудский, тем не менее, всегда в жизни выбор есть. И мы вам комплимент, госпожа Елена Голец, вы выглядите сегодня элегантно. Строгий деловой дресс-код в соответствии с тематикой сегодняшнего эфира. Потрясающе. Дякую. На наше запитание відповідала дизайнер Олена Голец. С недавним часом. Тривае.